Временами нам казалось, что мы видим как ногу и сон, и Это была такая действительно кошмарная наша жизнь. Подъем нам был по в 3.30 по двух латовым сиренам. Звуки вероятно, русской сирены, мы это на мою память всю жизнь. После подъема нам давали завтра Чашку кофе и сладкого кирзака. Давали 150 грамм хлеба на сутки, пополам с деревянными попелками и пятнами. И давали ворону грудь в инистологии гуляли. После завтрака нас у всех как раз на уличное построение. Это это построение они нам по два-три раза делали на день. Стоя на этой проверке, мы с болью в сердце смотрели на восток, тяжко тосковали порожней. После проверки нас посылали на работу. Каких только издевательств не придумали над нами фашистские звери. Нас, как животные, запрягают в упряжку и принуждают тягать каток с большой, Я вам там покажу, который утром бой ударил в улице. После десятидневной работы в упряжке у меня произошло искривление позвоночника. Я больше там не могла работать, меня направили в ткацкий цех в Катьком цеху мы работали на кустарных станках. То есть мы должны сами двигать станок, чтобы в водить и пребывать, что ты с не Ну, почти, что, как говорится, во всех станках обрывалась нитка. Специально на двух ботиках висели синяя и серая ниточка. Мы должны были связать да, и продолжать работать. Надо же было так случиться, что в нем станке оборвалась нитка. Ну и начала слезать, так как это было первила, руки дрожали, я еще и боялась. І в это время по, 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 по цеху шла старшая назирательница лагеря, Дратея Бинс в сопровождении цеховой обзерки. Увидели эти звери, что мой станок не работает, а души помогают. Горатея Бинс закричала. «Почему с меня не работаешь?» А с меня Удар по голове. А на голове железный кассет со свастикой. От этого удара я на ногах не удержалась и не упала. Расфилиппе, вратарь без, начал избивать меня ногами в полных сапогах. Место, избитое в правом тазобедренном суставе, было большая, крышточечная рана. Мне на носилках отнесли в лагерную больницу, примерно. Долгое пребывание в больнице Уильямсон, как это грозило, плохим. То есть ежедневно врач делал обход и говорил, кто не работает, тот не кушает. Даже как Германия требует, чтобы все работали. Значит, тихо долго родил, не работал, а заканчивал. Ну, а ты на то. Я как только могла держалась, и сказала, что я уже могу работать сказали, пришли, я из больницы. Меня направили в шлемице, где мы лагерную одежду. Самое страшное, что было в лагере, это проходить мимо блока, у которых находились маленькие пепузники, дети. Дети, у которых не было детства. Дети, которые были лишены материнской ласки и защиты. Дети, у которых не было игрушек. Да мне их не интересовали. Эти маленькие мученики встречали всех, прохожих возле своего блока с протянутым, высушенным ученым со словами хлеба. Сердце кровью обливалось при виде больных и истощенных детей. Мы взрослые, чем они помогали детям. Равенсбрук, переводный на русский, уголовный мозг. Для нас пленец, праведным был мостом смерти, через который прошло 132 тысячи женщин, девушек и детей, а вышли от него только 40 искалеченных и больных. У меня фашисты украли юность, отняли здоровье, искалечили позвоночник, правую руку и ногу, но не сломили веру в нашу победу. 30 апреля для нас, Ленин, 45 -го года, Настал долгожданный, светлый и радостный день. Советская армия освободила нас из фашистских застенков в смерти войсками маршала Рокоссовского. Мы целовали запыленные лица, сапоги и шинели наших освободителей испытывали такую человеческую радость, которую никакими словами нельзя передать. На месте бывшего панфлагера смерти ранен Теперь музей жертвы фашизма. Поставлен память, который будет вечно напоминать живым о тех, кто замучен, о тех, кто боролся и выстрелил, о тех, кто победил смерть. На открытии национального памятника в 1959 году в речью выступила бывшая поле Эрла немка Роза Тельман. Она сказала, с тихой сохраним наши нашей памяти те, 92 тысячи женщин, девушек и детей, которые нашли свою мученическую смерть на этом свете для нас всех вместе. Мы преклоняемся перед нашими погибшими сестрами, бессмертными героинями из 20 стран Европы, отдавшими свою жизнь за свободу и независимость своего Отечества. Память не должна напоминать не только о проклятом гитлеровском режиме, ну, и о тех потерах, которые произошли там. Пусть война и фашизм будут корнями вырваны из человеческой жизни. А подрастающему поколению вам, дорогие дети, пусть будет обеспечено счастливое будущее. Дорогие дети, прошло 28 военный, я бы сказала, тяжелых лет. Совет ветеранов 25-й Чапаевской дивизии организовал встречу бывших участников обороны города Севастополя. А в школе интернат номер два расположен музей 25-й Чапаевской дивизии. Имеются стенды погибшие, пропавшие бедности и оставшихся жертвы. Мои друзья однополчане сохранили мои мужики. Ну, поніски, що я в Севастополю погибла, такой ту брат не погибло похоронені. Ну, коли приїжджали, війну позложили. Да. На втору встречу моє фото помістили на стенд погибшій. Через два роки була снова встреча. Приїхала моя дорога Ярмалчанка, брач дитя. Він дівчата помілою полоску. Повслки жені було в місті з нами послагерів. Мы когда разъезжались после освобождения, особенно медики, 47-го месяца плата, по адреса. Но ну, пришло, я еще раз говорю, 20 тяжелых послевоенных лет. Не все сохранили. Ну как же быть? она живая и, и на Туда мою фото поместили на стену, пропавший без вести. <реш> и только, когда была третья встреча, приехала моя дорогая боевая подруга из города Мена, Черниговской области, которая сохранила эту запись и привезла с собой. Когда мы а чего она пропала в Сейчас достала это сами, сказала нам адрес. Тогда мои фото перенесли на стен, оставшимся в живых. После этой встречи я получила много песен у своих дорогих однополчан. Дорогие однополчане помогли меня восстановить в списках участников боевых действий. А совет ветеранов обеспокоился, чтобы мне через Кривовозьмский рай военкомат выдали награды за участие в Великой Катерии меня. Дорогие дети, <coughs> мы фронтовики, участвовали в боевых действиях на фронте, смотрели в смерти в глаза, были ранены, истекали кровью, стали инвалидами, пережили и выстрадали вынесли на своих плечах всю тяжесть и Богу больны. И чем дальше отдаляются от нас эти годы, грозные воды больны, тем больнее они отзываются в нашей душах. А поэтому никакие годы не зарубцуют раны наших сердец, нанесенных в и не изгладят праведливые чувства возмездия нас живущих. В 1976 году меня как свидетели фашистские деяния поставили смерти и равенство, вызывали в Николае комитет безопасности. Вызывавший меня товарищ Ленин сказал, мы знаем, что не бывшая узница фашистов поставили смерти и равенство. Сейчас готовится судебный процесс над весьмой фашистами врачами этого лагеря. Четыре из них врачи, четыре называют. Расскажите, пожалуйста, что вы себя представляете Мерки ради друг. Это Он славил смерти ради Это прежде всего фашистские застенки. Как в доме. Голод и холод, хубой. Унижение в человеке человеческого достоинства. Слезы, кровь и смерть. И принудительные Штрафников женщины наказывали ни за что. Оставляли э, мыслицу без еды. Лагерная тюрьма строгого режима. Какой вы что чрезвычайно фашисты в этой тюрьме, провинившиеся, я потом вам покажу, провинившиеся, привязанные до скамейки ремнями и наносили 25 тем более палочных медалов при этом принуждая узницу считать удары. Если узница теряла сознание, фашисты с присущей им аккуратностью отсчитывали все 25.